Думка експерта, спецпроект громадського радіо за підтримки дієтичної добавки Бальзам Болотова. Гість у студії, дієтолог, спеціаліст зі здорового харчування центру Болотова, Руденко Євгеній Вікторович. Реклама тату, не їж це, тобі ж зле буде. Трохи можна, адже зі мною Бальзам Болотова. Усього дві ложки на день для нормалізації травних процесів. Бальзам Болотова. Насолоджуйтесь улюбленими стравами. Купуйте в аптеках України і на офіційному сайті Бальзамболотова.ком. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом. Реклама в ефірі громадського радіо програма Думка експерта. І з нами у студії гість це дієтолог, спеціаліст зі здорового харчування, співробітник центру Болотова Євген Руденко. Доброго вам дня! Здравствуйте. Ми будемо говорити на таку загальну тему, як розлади травлення і порушення з цим пов'язані. На сам початок нашої розмови я б хотіла поставити вам таке запитання: як взагалі травні процеси в нашому організмі, і те, що відбувається в органах травлення, впливає в цілому на весь організм і наше самопочуття. Знаете, есть такая тибетская мудрость, что все болезни начинаются с желудка и должны лечиться через него. Ну, соответственно, что все последствия негативные, которые у нас вот в организме происходят, начинаются сначала с желудка. Просто... Почему в раннем возрасте да, мы это не чувствуем? Да потому что организм компен... может компенсировать. И до 25 лет у нас выделяется желудочного сока нормальное количество. А после 25 лет уже начинает концентрация желудочного сока падать и начинаются проблемы. Ну, я думаю, что дальше мы поговорим, как подробнее это происходит. Ну, вот сейчас вот отвечу вот так вот. То есть это какой-то такой загальный процесс, который зумовлен, не знаю, старением или как? Смотрите, да, чтобы у нас работала правильно желудочно-кишечный тракт, это угу. и желудок, и поджелудочная, и печень, да, нам нужно нормальное количество желудочного сока. Потому что это взаимосвязано. Если не хватает желудочного сока, то не хватает поджелудочного сока. Потому что взаимосвязано и поджелудочная железа, и печень будет работать от количества желудочного сока. Если у нас не хватает поджелудочного сока, то у нас неправильно работает и кишечник. В кишечнике всасываются все полезные вещества. Иммунитет, кстати, тоже начинается с кишечника, потому что большинство лимфоузлов человека находится в кишечнике. Поэтому неправильно работает желудок, все будет работать неправильно. Просто есть более здоровый организм, который может там последствия сказаться этого через год, а есть через 5-6 лет. Якщо говорити про нормальний процес травлення, то от чи могли б ви описати нашим слухачам, що відбувається, що від чого залежить, і яким чином це впливає на організм? Сейчас попитаюся це зробити, але нужно включити відображення. Uh -huh. От представте пісочні часи, да? ані зверху широка і ну, знизу, uh -huh. і ані седіни такої маленької тоненької, якби вот, как бы трубочки. От вверху у нас кислота, це желудок, то есть, там очень кисла середа. А внизу у нас щелочь, потому что панкреатический сок или поджелудочный сок, он очень щелочной. Вот представим, да, что мы что-то съедаем. У нас понятно, что идет механическая обработка зубами пищи, выделилась там слюна, обработалась она ферментами, пала в желудок. И когда у нас вот эта еда, которая уже в желудке обработалась, она начинает попадать уже ниже, да, то есть в кишечник, в 12-перстную кишку, где поджелудочный сок, ну, все это смешивается. Вот. И вот полость, где щелочная, и полость, где кислая, отделяется клапаном. Он называется пилорус. И вот когда у нас еда с желудка попадает в 12-перстную кишку, клапан открывается, угу. еда попала, ну а потом он должен закрыться. Что, если он не закрывается? Если он не закрывается, происходит следующее. У нас щелочь смешивается с кислотой. Ну, чтобы лучше это представить... Вот представьте, да, берем соду и добавляем в уксус, получается шипение, газы, Химичная реакция, да, нейтрализация. Ну и кто знает, при этом выделяются газы и соли, но они выделяются нерастворимые у нас, и они еще вот когда у нас происходит это в организме, эти нерастворимые соли попадают в внутренние органы, поэтому нам что главная задача, чтобы этот клапан закрывался, и есть такой рефлекс сердюкова, он гласит о том, что клапан закрывается пилорус только тогда, когда попадает на него соляная кислота, а соляная кислота Кислота это основа желудочного сока. Вот, поэтому наша главная задача сохранить желудочный сок в норме концентрацию. А чему шлунковый сик кислый? Потому что основа соляная кислота. Угу. На 70%. Это умова здорового травления, кислый шлунковый сик, правильно? Да. Там получается очень такая интересная вещь, что разность. То есть, вы желудке очень кислая среда, а Ниже, да, в кишечнике, очень щелочная среда. Угу. И чем вот эти разницы будут больше, тем будет правильные процессы, потому что. Если мы обратимся к медицинскому справочнику и посмотрим по желудочного соку, он будет от 0.86 до там, 4 с чем-то. Uh -huh. То есть очень большая э разбежность. Поэтому нам надо, чтобы он был кислым. Ну, кстати, соляная кислота, если говорить больше, то есть такой у нас фермент, называется пепсин, который принимает очень главное участие в пищеварении, то он активизируется только с помощью соляной кислоты. Поэтому ну, она без нее никуда. Ревень кислотности, он же у всех разный шлункового соку, с чем это связано? Ну, вообще, если брать строение желудка, состоит из трех отделов оно, и вверху желудка есть специальные клетки, которые выделяют соляную кислоту. Угу. То есть, да, соляная кислота – формула H-хлор, а поваренная соль – формула натрий-хлор. Поэтому, кстати, я забегу, наверное, наперед. есть такое очень хорошее, хороший свет – После еды, через 20 минут, взять поваренную соль на кончике ножа и рассосать. Это даст возможность выделиться больше соляной кислоты и больше желудочного сока, соответственно, и лучше нормализовать пищеварение, лучше усваиваться пища, не будет тяжести. А от того, что мы ему и как мы ему, зависит, сколько выделяется у нас шлункового сока и так інше? Конечно, еда будет влиять на это однозначно. Только она будет влиять на больше не желудочный сок, а на поджелудочную железу. Потому uh -huh. что есть, вот, например, бульон очень сильно стимулирует да, выделение поджелудочного сока. Также фреш стимулирует выделение поджелудочного сока, но когда мы пьем фреши, поджелудочный сок получается другой, он меньше активный, это меньше ферментов, чем и когда мы выпили, съели, вернее, бульон. Поэтому э, неправильно, допустим, да, после еды выпить фреш. Неправильно mm -hmm. после еды съесть мучное, потому что тогда мы блокируем функцию поджелудочной железы. Кстати, mm -hmm. это тоже очень важный момент, э, когда что есть. Ну, допустим, у всех такая привычка съесть первое, второе, а потом еще выпить чаю. Она, кстати, ну вот больше смотрю, у большинства есть, это абсолютно неправильно. А как треба работа? Пить надо после еды любую жидкость через два часа. Угу. То есть, если мясо, то два часа точно, если съели более какую-то легкую пищу, то полтора часа, час, но не сразу. Ну, а, то есть, это же зависит от еды, вот что мы съели, и какой-то период часу ежа будет перетравливаться, правильно? Конечно, да. Есть пища, которая легко переваривается, есть, которая сложная. Допустим, Например, взять пище животное происхождение, да? вот мясо. Старайтесь есть мясо только одного вида, потому что жиры имеют разную температуру плавления. Ну, например, свинина будет лучше всего усваиваться, потому что у нее жир э, плавится при меньшей температуре. Рыба будет усваиваться очень быстро, а вот баранина будет очень долго усваиваться. Поэтому баранину есть во второй половине дня, это неправильно, но очень может ну, тяжело, тяжело реально для организма. Що відбувається з нашими органами, травлення, якщо ми неправильно харчуємось? Ну буде происходить Следующее. Сначала організм буде компенсувати за счет других органів, угу. Пока он молодой, потому что ну, ми прекрасно розуміємо, да, діти їдять чипси, сухарики, ну їм все нормально. То есть, угу. а если во взрослом, ну, взрослый человек это съест, то ему будет уже довольно плохо. Ну, потому что у детей все хорошо, поджелудочный сок выделяется в дорме. Кстати, к слову сказать, к 70 годам выработка поджелудочного сока падает в 3 раза. Вот. Поэтому, пока мы молодые, ну, все нормально. Потом получается следующее. Потом у нас. Кстати, желудок может давать даже на нервную систему. Угу. То есть, у нас получается постоянно процесс нейтрализации, потому что клапан пилорус уже очень плохо работает, и у нас постоянно смешивается вот щелочь с, э, с желудочным соком. Отрыжка у нас получается и жога. Кстати, можно довести это все и до язвы. Если у нас работает желудок, получается все, потому что все процессы нарушены. Так как у нас смешивается кислота с щелочью, нерастворимые соли, они могут влиять на почки, потому что камни там же образовываются, в желчном пузыре камни образовываются. Так как у нас пища неправильно всасывается, то есть, да, уже жир неправильно расщепляется, то у нас могут быть и сосуды засоряться. То есть, будет нарушение всего организма. Все зависит от крепости самого вот человека, потому что ну, люди все разные, и кому-то стоит год неправильно поесть, кто-то будет лезть 40 лет неправильно, и будет с ним все хорошо. А що відбувається при цьому з людиною, коли людина неправильно харчується і це починає давати наслідки? От що при цьому людина відчуває? Бо згадували, там, що з'являється відрижка, там з'являється печія, що ще може бути? Ну, зрозуміло, що прості процеси будуть відбуватися, тобто да, симптоми, які є при нарушенні ЖКТ. Обична це це діарея, запори, отрижка, ну, атрижка. Сдутие, конечно, но тут же вздутие надо понимать, что мы съели. Но ну, извините, если она ест гороха, то как бы сдутие ну, будет... Цета, да, логично. это нормально будет, мучное. А, вот. Но а, дело в том, что некоторые симптомы могут, да, вот плохой сон, скажем, да, угу. он никогда не может... Ну, если подумать, как он может связан с ЖКТ, может. То есть, может неправильное пищеварение, и э, может быть уже вегетативно сосудистая то есть, когда идет на вегетативную э, систему, идет нарушение, на нервную систему нарушение, потому что неправильно работает. Э, все очень сильно взаимосвязано. И еще что очень плохо, когда человек понимает, что у него есть эти проблемы. Да, он ничего не хочет менять. Он хочет какую-то волшебную таблетку, чтобы съесть, и как бы его отпустило. Но, к сожалению, так не бывает, потому что какая-то вот болезнь, она болезнь, не болезнь, даже какая-то вот неприятность с организмом, она символиз... говорит о том, что надо что-то поменять, потому что она же откуда-то взялась. Ну, то есть, грубо говоря, главное устранять не симптомы, а причины. От, якщо люди підходять до цього трошки не в такий спосіб, що починають нейтралізувати симптоми, я пам'ятаю, що колись було модно там пити пробіотики для того, щоб збалансувати середовище в шлунку, так Колись було до того, що модно пити ферменти штучного походження. Це все не допомагає, я так розумію. Правильно, це все причину не, не виправляє. Ні, чому? це наоборот. Це ми нам ми п'ємо пробіотики. Ми нормалізуємо свою мікрофлору в кишечники. Звісно, угу. це ми правильно робимо. Зняття симптомів мається в виду. что у тебя вот что-то болит, а ты пьешь обезболивающее, да, и не разбираясь, uh -huh. почему оно болит. Ну, вот тебе вот надо куда-то идти, ты идешь, да, тебе вот, ну, нет времени тебе разбираться. Ты выпил и пошел. Но потом через два дня у тебя начинает болеть опять. А, хороший пример вот это изжога. Когда начинается изжога, человек идет там или пьет э, средства, которые под рукой у него, да, которые uh -huh. там ту же соду, да, или пьет что-то другое. Но он не меняет абсолютно рацион питания. Uh -huh. Вот. поэтому вот это называется снятие симптомов. Но люди тяжело что-то очень поменять. Они привыкли, они, ну, и боятся, потому что когда ты что-то хочешь менять, ты берешь ответственность на себя, и это всегда страшно. А люди часто не повязывают то, что с ними происходит, с тем, как они харчуются, правильно? Конечно, потому что это надо Хотя бы, вот, ну, представьте. да. Разумеете вот, процессы, какие бывают. Даже не процессы, это надо уделять, мне, уделять внимание. То есть любой человек может разобраться. Ну, когда мы берем, вот, все понимают, да, чего должно состоять какой-то там продукт, например, та же колбаса, да, если мы будем разбираться в составе, то вряд ли мы захотим ее есть. Но это просто надо разбираться и смотреть. И у нас еще, вы же понимаете, что у нас очень увеличился темп жизни. То есть у нас нет времени как раньше вот уделять столько внимания. Потому что если разобраться, то долгожители ⁇ все люди, которые никогда никуда не переезжали. То есть они жили на одном месте, у них не было стрессов. А у нас мы постоянно бегаем из стресса, и у нас нормально питаться очень-очень тяжело. Даже может невозможно, потому что нет тех продуктов, которые были раньше. Потому что не было столько раньше красителей, не было усилителей вкуса, не было столько консервантов, не было задачи пищу сохранить так долго, как сейчас. Ну, вот поэтому... Очень тяжело. Але все ж таки, чи є якийсь набір рекомендацій, яких варто дотримуватися, там, щоб не мати проблем з е, органом травлення? Звісно, тому що ми перестали употребляти в пищу ту їду, яка е, була раніше. Кваси домашні, ми перестали потребляти. квашені овочі. Некон... Ферментовані продукти, правильно? Так, да, ну квашені овочі теж ферментація, грубо говоря, угу. тому що ми е, ферментуємо. Вот. Кисломолочку. Она всегда будет позитивно влиять. Как я говорил раньше, соль. За два, после еды через 20 минут кончик ножа. То есть наша главная задача не допустить, чтобы концентрация желудочного сока падала. То есть, чтобы она оставалась в норме всегда. А чему, кроме вековых проблем, чему еще может падать концентрация шлункового сока? Стрессы. Угу. А стрессов, знаете, бывает когда у человека стресс, и перед экзаменом расстроится желудок. Это очень часто бывает. Uh -huh. Такая вот штука. Поэтому проблемы с спиной, потому что ну, спина и желудок находится, если остеохондроз, может быть. Uh -huh. То есть, ну и, конечно, больше неправильное питание будет туда. Если у человека уже впала концентрация шлункового сока, это можно как-то вызначить? Ну, от, прийти до лекаря, что лекарь призначить для того, чтобы вызначить это? Ну, обычно глотается зон, то есть паузу желудочного сока очень-очень редко сдается. То есть обычно это будет обычная диета. Uh -huh. Просто будет диета, которую человек будет соблюдать, и, конечно, его на какое-то время будет ему легче. Конечно, будет легче. Но вот он убрал симптомы потом он начнет сорвется, съест. Это как знаете, кто худеет. Никогда ничего не получается, потому что они сидят на диете. Ну, если они идут через диеты, они сидят на диете, похудели, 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 и а потом набирают в два раза больше. То есть тут похожая будет ситуация. То есть надо подходить, больше прислушиваться к своему организму. То есть организм подскажет, что ему лучше. То есть, да, ну надо вот уметь слушать, это тяжело. По-моему, китайцы у них такая есть поговорка, что если до 30 лет ты не стал сам себе доктором, то ты очень глупый человек. Ну, конечно, это грубо звучит, но такая поговорка существует. Ну, хотя там можно слухать организм таким чином, что он будет вымагать, не знаю, что-то некорыстного, там, например, бургеров с кока-колу, да? <laughs> организм и такого может вымагать, что тогда делать. Я думаю, что если правда правильно прислушиваться к организму, он такого не будет вот, э, желать, потому что он будет желать, то есть он вряд ли будет желать какой-то определенный продукт, он будет желать э, каких-то вот больше ну, там, сладкого, соленого, что-то вот такого, кардинальных вещей. Кстати, у меня был продедушка, э, прадедушка, который вот был ранен. И он в госпитале, вот он лежал после ранения, лежал он целый год, у него там с, с ногой были проблемы, осколок взорвался, ну осколок вот попал, угу. поэтому и он хотел соль, ему приносили соль, то есть да, она раньше была вот такая вот не ну не мелкая, а вот крупная, и а он носили, реально, да это. и он ее сосал, то есть ему нереально хотелось, то есть он прислушался к своему организму. Я думаю, что опять же все связано с темпом жизни, поэтому человек просто не успевает это послушать свой организм, просто не успевает посидеть в какой-то там, да, в тишине и послушать, что же он хочет. Ну, потому что, ну, вот время так диктует нам. А если мы говорим про вековые проблемы с травлением, то вы сгадывали снижение концентрации шлункового сока и еще От этого все и начинается. Угу. Просто к 70 годам концентрация уже упадает в три раза, поэтому, ну, очень-очень тяжело. И поэтому, если молодой может себе позволять много, то позже пожилом возрасте надо, наоборот, очень следить за собой, потому что... Ну, не поддерживать концентрацию, то есть вводить вот в еду квашеные овощи, кисломолочку, потому что она будет способствовать всему этому. То есть концентрацию шлункового соку можно поддерживать какими-то определенными продуктами, а можно еще как? Можно помогать, конечно, и нужно помогать, особенно вот после 35-40 лет, ну, опять же, все зависит от человека, ну вот очень хорошо сплав... справляется с этим бальзам болотова потому что он состоит из той же соляной кислоты и других органических кислот я расскажу чуть-чуть позже о них а как вы знаете уже что соляная кислота это основа вот желудчного сока топто цепный Разные кислоты, смешаны просто, от, не знаю, может там с уроки в химии мы запомнили, что с кислотами треба обережно, так? Ну, конечно, да, ну просто никто же не задумывается, что кислота, конечно, может пожечь, но она же основа желудочного сока, угу. поэтому вот. А есть там еще органические кислоты, такие как виноградная, янтарная кислота. Они уже отвечают за энергетический обмен в клетке. То есть <связывая> это наш обмен веществ, это наша энергия, это наша жизнерадостность, то есть трудоспособность, то есть ну вот, вот такие вот вещи. То есть вся сумма кислот она позволяет нормализовать травмы? Конечно. Кстати, через три дня человек отмечает, что у него появилась легкость. Ну потому что у него раз лучше все переваривается, а два у него лучше всасывается. То есть он больше получает витаминов, организм больше <связывая> получает витаминов. Поэтому через три дня легкость он чувствует. Да, после еды он бальзам пьется после еды или во время еды. Угу. И, конечно, он помогает нормализовать пищеварение. То есть он включается в процесс травления, Андра, правильно я Конечно, да. Мы, то есть, мы постоянно его пьем во, во время еды или после еды, и тем самым мы добавляем соляную кислоту, да, угу. желудочный сок. То есть желудочный сок добавился. Еда хорошо обработала желудки попала в 12 кишку, и клапан этот закрылся. То, что нам нужно. Какими еще направлениями исследования процессов, связанных с травлением, занимается Центр Болотова? Центр Болотова занимается популяризацией вот, видения академика Болотова. Кстати, академику Болотова было недавно 90 лет, и он, там, у него была не самая легкая жизнь. Там, он очень был... Почему был при есть, дай бог ему здоровья. Такой жизнерадостный человек. Он и сейчас пишет книги, и сейчас занимается исследованиями. А мы занимаемся выпусками его продуктов, то есть у нас есть ферменты, то есть да, это которые вот вы говорили про них, ферменты на травах. Там используется и кисло, то есть с трав лучше экстрагируются вещества, то есть да, попадают вот в раствор с помощью кисломолочных бактерий. Вот так делаются и ферменты. Есть гель для суставов, то есть от боли суставов, который помогает вот и вылечить, и убрать болевые ощущения суставов. Вот. ну і от книги, кстати, тоже академик Боута до сих пор пишет, Вот скоро выйдет его новая книга, правда, не помню название. Ви згадували на початку розмови, що про це ставлення це спочатку обробка кислотою шлунку, а потім в 12 першій кишці лужним середовищем. Да. А чи буває таке, що у людини порушується баланс саме лужного середовища? Звісно. А що тоді було? ну тогда у него микрофлора в кишечнике полностью неправильно, то есть диарея это когда вот неправильно работает поджелудочная, да? uh -huh. и, э, когда паразиты, то есть паразитов раньше лечили, знаете, полынью, потому что полынь горькая и стимулирует uh -huh. выработку поджелудочного сока, uh -huh. вот, поэтому и когда у человека была диарея, ему давали зеленый орех настойный там да на спирту есть такое народное средство угу. потому что он горький он стимулирует выработку вот если есть какая-то бактерия да патогенная или вирус какой-то в кишечнике то как раз вот все это прогоняется вот горечью да, когда вырабатывается Панакретичний сок або дожгулудочний сок, все це допомагає. Тому, якщо щось -то буде нарушено, то нічого ж робота нормально не буде. Тобто, і желудок взаємосв'язано 12 пісні кишки, і 12 пісня кишка зв'язана завяз... з желудком. Ми з вами говорили, що людина не завжди може визначити, що має якісь проблеми з травленням, але все ж таки, от на що варто звернути увагу і з чим варто приходити до лікаря? Когда начинается проблема этих угу. Не, ну конечно, проблемы бывают разные, и они не всегда идут через желудок, да. То есть, да но в любом случае надо понимать, вот у кого кто страдает давлением, да, повышение давления. Угу. Вот тут, вот, очень часто я наблюдал то, что после еды, после еды поднимается давление. Угу. А чему? Вот я думаю, что, скорее всего, неправильно работает желудок, и, э, и начинаются уже какие-то вегетативные процессы, нервные процессы. То угу. есть вообще вот давление очень тяжело вообще э, лечить повышенное да, или пониженное. Снимаются симптомы, поэтому вообще гипертоническая болезнь не лечится, ну, как говорится, медицина. Поэтому вот с этим очень тяжело. Э, сахар, понятно, почему поднимается тоже. Нужно смотреть, обменять образ жизни. Полностью образ жизни и менять свой рацион. То есть это очень тяжело сделать, это можно о словах говорить, но на самом деле это тяжело, потому что человеку, ну, он привык к этому. И что-то поменять, это очень страшно, это тяжело, это переступаешь через себя. Но тут выбор каждого человека, потому что если этого не сделать, конечно, врач назначит лекарства, конечно, таблетки будут помогать однозначно, но одно лечит, второе калечит, это такая старая поговорка, все это прекрасно понимают. Есть такой миф, что здоровое харчевание – это дорого. Это правда или не? Модное здоровое питание дорого, потому что сейчас очень модно диетологи, сейчас они вот пишут, там берут чуть ли по сетчатке глаза, определяют, какой рацион надо есть. Это дорого сам академик Болотов говорит, что надо есть простую пищу. То угу. есть простая пища – это не значит, надо семечки папая или семечки но, там, да, семена но есть. Это абсолютно не значит. То есть картошка, селедка прекрасная. Да, кстати, напомнили мне очень хорошую вещь, что если не соль, да, через 20 после еды, то можно съесть селедку тоже. Тоже будет очень хорошо. Ферментованную рыбу. Она соленая. Угу. Она соленая, даст возможность просто как и выработки желудочного сока. Нет, это недорого, это тратит время. Просто здоровое питание, когда ты садишься на диету, то есть ты прописываешь себе первое время, ты будешь прописывать. Потому что если ты привык утром есть бутерброды и бежать куда-то, потом есть непонятно что, то, конечно, тебя будет прописывать какие-то вещи, ну, внимание уделять э, своему питанию. Но это недорого, это просто тратишь время. Ну, але за якийсь час, там, за два, за три недели э, пам'ять, вона адаптується людини, и людина починає э, вливатися в ритм, который для себя обрала. Ну, конечно, какая-то какая новая вещь, кто-то делает еще три недели или две недели, да, уже привычка вырабатывается, и ты уже без этого как бы не можешь. Это образ жизни, это культура жизни, потому что, э, кстати, если посмотреть по долгожителям, да, то долгожители? где В Японии, да, Италии очень долго живут, и в Гонконге. Кстати, когда-то я писал эту статью, очень интересно, и разбирал их рацион питания. Uh -huh. Но вот у них рацион питания такой, что, допустим, Италия пьет очень много кислого вина. Соответственно, uh -huh. кислое вино будет стимулировать тоже оно кислое, оно будет стимулировать вот желудочному соку. Uh -huh. а, Япония есть очень много морепродуктов. Морепродукты тоже, как и мясо, да, животного. И ферментованные рыбы. Конечно. Кстати, суши у них слово не слово. Настоящие суши – это были не то, что мы знаем. Настоящие суши делались очень долго. Это была, представьте, такая бочка, которая была послойна рис и рыба. Рис и рыба. Вонь стояла страшная, но было очень полезно. И вот их национальная была еда вот такая вот. Вот, поэтому Простая еда просто должна она сочетаться. Тоже не пить чай, допустим, или воду во время еды или после еды, там, через час хотя бы начинать это делать. Я так понимаю, воду або чай не треба пить, потому что при этом разбавляется концентрация Конечно. шлинкового сока? Конечно. Если мы ему то мы ему и не пьем, а когда пить, то при этом не треба есть, или как это работает? Нет, смотрите, если мы едим, да, мы угу. можем пить чай с чем-то, но уже через час. То есть, с чай, допустим, с пирожным, пьем через час, через угу. полтора. Но если мы съели отбивных пельменей, ни в коем случае еще и сладкого чая. Да, Не забывать, Не сладкий чай еще уже хуже будет делать, потому что ну, мучное углеводы будет тоже блокировать выработку поджелудочной железы. Що ж, можливо, я не поставила якесь запитання, на яке б ви хотіли ще відповісти у рамках розмови про захворювання органів травлення. Може, вам є що додати на сам кінець для наших слухачів? Єдине, що я хотів би сказати, що чоловік має прислушуватися більше до себе. То есть не, не должен вестись на какие-то новомодные вещи, да, а слушать себя. То есть прислушиваться к себе, и тогда будет у него все хорошо. Ну и, конечно, думать, потому что если не брать себе в руки, а поддаваться своей слабости, то это можно сравнить как вас с машиной. Да? Если машину заливать плохой бензин, то рано или поздно она поломается, и у нее поломается мотор. А кто знает, кто автомобилист, понимает, что мотор чинить очень дорого. Ну, во-первых, не машина, а во-вторых, мотор чиніть теж дорого. Поэтому завжди здоровими. Дякую за цю розмову. Дієтолог, спеціаліст зі здорового харчування, співробітник центру Болотова Євген Руденко. У ефірі програми громадського радіо Думка експерта. Слухайте, думайте. Думка експерта, спецпроект громадського радіо за підтримки дієтичної добавки Бальзам Болотова. Реклама. Тату, не їж це, тобі ж зле буде. Трохи можна. Адже зі мною бальзам Болотова. Усього дві ложки на день для нормалізації травних процесів. Бальзам Болотова. Насолоджуйтесь улюбленими стравами. Купуйте в аптеках України і на офіційному сайті бальзамболотова.com. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом. Реклама.